Богдан Карпач, вашим указаниям передачи. Итак, коллеги, еще раз пожмем руку. Большую часть жизни я провел в пожарной охране. В ней я с 16 лет, а в пожарной охране провел 20. Итого мне 37. То есть большая часть жизни была здесь. Очень много связано. Прям вот голос дрожит, вот кусочек себя здесь оставил я. Пожарный МЧС – это люди с большим сердцем, которые готовы прийти на помощь, независимо от того, хорошо у них дома или плохо, легко или сложно. Они всегда придут на помощь. Это люди, которые поставили на кон жизнь свою второстепенную, а отдали себя служение другим.